Здравствуйте, всем привет всем! С вами Казак Политик. Сегодня мы поговорим на тему карантина в Казахстане и его законности. Вы, наверняка, как и мы, устали от этих новых идиотских законов, которые ограничивают нашу свободу и наши права. Давайте разбираться в этом. У нас недавно был режим ЧС, который, слава богу, отменили. Разрешено ли государством ограничивать права человека во время чрезвычайного положения? Вкратце, да, но публично, в крайних случаях, как можно меньше. А некоторые права совсем нельзя. Были ограничены как минимум свобода передвижения, свобода мирных собраний и право на семейную жизнь, существенно затронуты права на охрану здоровья, образование, достаточный жизненный уровень, труд и на свободу слова. Даже после снятия ЧС некоторые из этих ограничений действуют до сих пор. Имеет ли Республика Казахстан право так делать? Прежде чем ответить на этот вопрос, нужно отметить, что в современном мире от ответственного государства ожидается, что оно принимает решение отступить от выполнения своих обязательств в сфере прав человека не просто так, а исключительно в таких обстоятельствах, которые делают невозможным их обязательств выполнение в полной мере. Современное государство существует в конечном счете для того, чтобы обеспечивать и защищать права человека, а чрезвычайное положение – это как раз ситуация, в которой государство временно не в силах обеспечивать какие-то права человека. Однако над этим временным бессилием всегда должны маячить два принципа: стремление государства как можно скорее вернуться к нормальной ситуации и введение чрезвычайных мер в силу необходимости, а не возможности. Режим чрезвычайного положения зачастую может служить поводом или способствует нарушению прав человека, причем системных и порой наиболее тяжелых. Именно поэтому в международном праве, включая основные договоры в сфере прав человека, достаточно жестко оговариваются правила, в рамках которых государства могут отступать от своих обязательств. Эти правила называют оговорками о подступлении (derogation clauses). Эти правила глубоко рациональны и исходят из понимания того, что государство искренне желает как можно раньше снова начать соблюдать права человека, устранив препятствия, мешающие этому. Соответственно, ограничения эти должны быть точечными и обоснованными. Если, к примеру, в каком-то регионе одной страны произошло наводнение, то в затронутой зоне имеет смысл на какое-то короткое время ограничить мирные собрания, но это не повод запретить профсоюзы во всей стране. Казахстан является участником юридически обязательного международного пакта о гражданских и политических правах, который гарантирует значительную часть перечисленных прав человека. Статья 4 пакта прямо оговаривает возможность введения государствами чрезвычайного положения. Государства, согласно этой статье, могут отступать от своих обязательств в области прав человека, если жизнь нации находится под угрозой, однако такие чрезвычайные меры должны быть соразмерны остроте положения. Пакт также запрещает такие меры, которые являются несовместимыми с их другими обязательствами по международному праву и влекут за собой дискриминации исключительно на основе расы, цвета кожи, пола, языка, религии или социального происхождения. Эта же статья пакта оговаривает, что государство, использующее право отступления, должно немедленно информировать другие государства, участвующие в настоящем пакте, через посредство Генерального секретаря ООН о положениях, от которых оно отступило, и о причинах. То есть государство может вводить чрезвычайные меры, но, во-первых, государство должно удостовериться, что введение чрезвычайного положения необходимо, то есть нет никаких альтернатив, кроме как ввести чрезвычайные меры в ситуации, когда жизнь нации под угрозой. Во-вторых, государство должно минимизировать воздействие принимаемых им в рамках чрезвычайного положения мер на права человека. В-третьих, вводимые ограничения должны быть необходимы, пропорциональны и недискриминационны, то есть государство не может вводить абы какие ограничения. В-четвертых, и как бы ни хотелось, есть такие права, которые нельзя нарушить ни при каких обстоятельствах, в том числе во время чрезвычайного положения. Это включает в себя право на жизнь, запрет геноцида, пыток, рабства и внесудебных казней. Наконец, все меры должны быть публичными, то есть быть известными населению. Естественно, государство не может ограничить вообще все гражданские права только потому, что в одном городе случилось землетрясение, государство должно обосновать, почему то или иное право ограничено и почему именно в таком объеме на данной территории. Причем на почему ответ должен заключаться в реализации жизненных интересов общества.
И очевидно, эти отступления от прав не могут продолжаться необоснованно долго. В Египте, например, режим ЧП так продержался 31 год с 1981 по 2012. Интересная получается картина, не так ли? Наша редакция придерживается мнения, что все же введение ЧП и жестких ограничений было ошибкой. Вполне возможно, что с юридической точки зрения это даже преступно. Посудите сами. В первые месяцы пандемии очагами вируса были Астана и Алматы, однако правительство ввело ЧП на всей территории Казахстана, закрыв все населенные пункты и нагло нарушив права граждан на передвижение. Именно поэтому мы считаем, что правительство совершило ошибку. Конечно, можно сослаться на то, что это первое в истории независимого Казахстана ЧП и что правительство просто было не подготовлено. Однако подобные ограничения сопровождались крупными штрафами за несоблюдение, что, естественно, пополнило казну страны, а если быть точнее, карманы чинуш. Мы уже молчим о сотне недовольных должников по кредитам, а также полностью разоренных бизнесменов. Еще раз повторим, идея введения очередного жесткого карантина – очень большая ошибка. Государство изначально наделало массу ошибок. Ограничение перемещения людей, их изоляция от прогулок на свежем воздухе и солнце, закрытие поликлиниками центров для практически всех категорий пациентов – все это нанесло тяжелый удар по здоровью населения и его иммунитету. Пропагандируемый посыл о том, что вы все умрете, спровоцировал паническое отношение к вирусу, избыточное давление на медицинские учреждения. Замена здравого смысла тупым административным зудом со стороны министерств, акиматов, особенно столичных, санврачей только усугубили эти проблемы. Бюджеты, насколько можно судить, освоены разворованы на несколько лет вперед. По экономике нанесен тяжелый удар, от которого она вряд ли скоро оправится. Это сейчас они пишут, что 80% протекает в легкой форме, правда неясно, включены сюда бессимптомные или нет, и нет повода для паники. Минздрав все сделал, чтобы ухудшить ситуацию. И его дружно поддержали остальные ведомства и акиматы, особенно, подчеркну, столичные. Статистика невнятная. Протоколы меняются как перчатки. Тесты все ругают, как и те лаборатории, которым эти тесты отдали. С лекарствами сейчас та же проблема, что с масками 2 месяца назад. Сейчас не карантин вводить нужно, а провести нормальную разъяснительную работу, обеспечить закуп действительно необходимых лекарств. И в конце концов Финполу неплохо было бы проверить, чем все эти месяцы занимался Минздрав, СК, фармации и прочие борцы за здоровье. А введение нового ЧП и карантина ни к чему, кроме голодных бунтов, не приведет. С нормальными властями можно было бы говорить по-другому. Но у нас нет таких. Не знаю, кто советует президенту по вопросам медицины. Наверное, те же, кто экономику поднимают. Гнать нужно в шею. Как я понял, там единственный аргумент. Если все будут сидеть дома, то болеть не будут. Кормить людей кто будет? Новые 42 500? Охранять кто будет? Те же, кто маски и аппараты ИВЛ покупал. Идиотия это все. Вот такой вот крик души. А между прочим, с нами согласен и глава ООН. Даже ВОЗ признал карантин и жесткие меры страшной ошибкой. Генсек ООН Антонио Гутерриш заговорил о поколенческой катастрофе из-за закрытия школ и университетов в 160 странах из почти 200, о сотнях миллионов детей с прерванным образованием, что подрывает десятилетия прогресса. Поэтому им начата кампания «Спасите наше будущее». Всемирная организация здравоохранения, ВОЗ, обратилась к миру с неожиданным призывом не вводить более карантин из-за распространения коронавирусной инфекции нового типа. Примечательно, что ранее в ВОЗ требовали обратного. А что думаете вы? Согласны с нами, что введение ЧП и жесткого карантина было преступной ошибкой правительства Казахстана? Если да, то ставьте лайк и делитесь этим видео с друзьями и близкими. Пожалуйста, распространите это видео, чтобы больше людей поняли ошибки наших правителей. Подписывайтесь на Казак Политик и ждите новых смелых и свободных видео. До новых встреч!